Присед с хорусом. Окей. Uh -huh. okay. И все, и в сарике уходишь uh -huh. наверх. Uh -huh. Wake Up молодой мьюзик бенд из трех человек, исполняющий каверы на известные песни в рок-формате. Несмотря на то, что он существует всего год, ребята уже довольно известны публике. Фронтмен и идейный вдохновитель коллектива Стас Кренков подружился с гитарой, будучи подростком. Я был футболистом, и однажды, очередной раз придя домой, мама увидела битые коленки и сказала: Я записала тебя на гитару на гитару в оркестр в духовой причем. То есть я там научился играть на трубе, на саксофоне, на барабанах, на гитаре, ну и на всем. В обычной жизни Стас врач – врач от но все свободное от приема пациентов время он тратит на музыку. Есть свои песни, их очень много, они накопились с 13 лет, то есть уже 20 лет я их пишу, они лежат вот такими тонами у меня под кроватью, никто их еще не видел, не слышал. Если Стас это вокал и гитара, то за барабанной установкой группы Wake Up Артем Братущенко. При страсти я раньше были ну, более тяжелые музыки, то есть какие-то металл-группы я там слушал и играл в принципе, я такую более тяжелую музыку. Соответственно, там э, развивал в свое время технику кардана, то есть я на двух бочках играл. А сейчас я ее могу применять. Хотя вот из э, кавер групп каких-то наших красноярских вообще очень мало кто это применяет. Большинство рок-музыкантов в начале своего творческого пути проходят стадию кавер-исполнителей, набираясь опыта. Однако существуют и вполне зрелые кавер-группы, поставившие исполнение каверов своей основной задачей. В ближайших планах у Wake Up записать альбом. Факт существования группы, он определяется тем, есть у нее альбомы или нет. То есть если альбома нет, то может и не было этой группы. Вот. А если есть что-то записанное в железе, грубо говоря, вот, поэтому к этому нужно стремиться. Сейчас в репертуаре Wake Up масса хитов популярных российских и зарубежных исполнителей. Песню канадской группы Nickelback и Everyone Cat на танцполе подпевают с огромным удовольствием. stars